Книги Александра Сергеевича Пушкина мне знакомы с детства. Я прочитала все сказки Пушкина. И сегодня я хочу вам рассказать об одном интересном и захватывающем произведении «Повесть «Метель». Сюжет там просто захватывающий. Итак, в конце 1811 года, в эпоху нам достопамятную, жил в своем поместье Ненарадове Гаврила Гаврилович Р. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить, а некоторые для того, чтобы поглядеть на его дочку Марью Гавриловну, стройную, бледную, 17-летнюю девицу. Марья Гавриловна была воспитана на французских романах, а следовательно, была влюблена. А в кого она была влюблена и дальнейшее развитие сюжета вы узнаете в продолжении этой повести. Всем советую почитать.